Теплица нашего клиента. Как массив-то называется ваш? Виктория, а то я его путаю постоянно. У вас же два массива в одном. Разные. Ну ладно. Вот. Теплица. Доски установлены. Ну, попросил покрасить, еще мы его еще и покрасили. Вот. Доволен наш клиент. Предвкушение. Сейчас. Тут они немного другого характера. Специфическая такая получится. Это сам сказал не красть. Все сделаю, все покажу. Вот вообще 7 метровая подходит. Ничего. Ну ладно. Крышу почти постелили. Но тут небольшая проблемка получилась. Самодельная теплица. Стык не подходит. Стык не подходит. Стык. Сейчас будем сюда вот так же, такого характера бруски ставить. Пролихим и поставим. Ну, клиент требует пролихи. Здесь не получилось немножко. И вот здесь. Придется вот передвигать, сверлить, ставить. Поликарбонат почти постелили. С одной стороны, со второй тоже остальное, конечно, оставить. Конечно, результат покажу. Поликарбонат не хватило, придумали такое решение. Дополнительно поставили и закрепились, видите? То есть получается мы дополнительно один брус поставили. Сейчас конем, когда будем ставить, это закрепим. То есть мы здесь это сделали дополнительно. И, соответственно, здесь сделали. Видите? Потому что поликарбонат идет стандартный 2,10, бывает 2,5. Лучше 2,10 брать. Вот и все. Птица по длине стандартная, ровно 6 метров. Побольше чуть-чуть. Вот результат. С той стороны точно так же. Снутри мы сделали. Закрепили. Снутри мы закрепили. Примерно то же самое. Закрепили. Видите как? Тоже на металлодерево. Накрепится здесь. И с той стороны, где я вам показывал. С той стороны там. Вот решение закрытия стыка. Вот оно как идет. Вот примерно так она снутри выглядит.